Não, mas depois é? tem tempo. простори які, а погодка Оце воно, друзі. чікс яка краса. Друзі, всім привіт, всім здоров. Всіх рад бачить. О! Антон, до речі, вон, рибка скинулася. Бі на мілячку. Отам. Ось там вся риба. Це на як це нафіг Як риба, друзі? Ми приближали цей день, так сказати, як могли. Коротше. Відкриття по хижаку в лодки. Сегодня мы с Антоном. Антон там, короче, на всех делах, на всей аппаратуре. что у нас есть. Что-то Вроде все есть. Короче, будем пробовать сегодня дубасить на хижака. Эмоции, конечно, переполняют. Тут надо сейчас навести это все дело. Потому что с лодки мы с вами не дубасили уже 300 років. И вот сегодня такая нагода выпала. Сейчас прогреваем мотор там трава, которая короче, что, что там. Ничего, Ну, короче, вот так у нас все заглужено. Тут сейчас надо чуть-чуть, наверное, что-то подрепетировать это дело. Потому что что-то, наверное, много набрал речей. Ну, <laughs> не надо, чего кидывать. Костюмчик взял в зимний. Ну, думаю, так, мало ли. Вдруг будет холодно, но вроде холодно не будет. Сегодня передают плюс 16 днем. Плюс час тоже водит. Да плюс сейчас тоже вроде. Да-да, ты знаешь, что да есть, но ну, пока лодку скидал, особенно я. Ну, главное, что зимние костюмы надел. Ну, да, Это было. Возле да, бачу, бачу. Ты, кстати, ты что, что мы зимой тогда с тобой гоняли, mm -hmm. да? Не, а ты ты поменял уже, да? Ты по экран побольше, да? Все побольше, ценовая версия. Короче, И аппаратура. Микран, И все. Что рассказывать, друзья? Эмоции переполняют. Понятное дело, мы на Днепре, на широких просторах. Гляньте, какая погодка, краса. Диви, так, не ты... не <laughs> Чтобы я сейчас не полетел, блин. Короче, будем ездить, что шукать. Дай бог, что по подубасим, Все. Не еще. Так хорошо все началось. <laughs> ну, то такое. Короче, я ж скажу. Поездим, сейчас пошукаем. Думаю, щось щось А взагалі в тієї дня хотілося б знайти щупака, судака. Ну, коротше. Так що, друзі, вам гарного перегляду. Не забувайте густить гаки та погнали! пришлось есть. Да, рыба, вот. Теперь будем проверять, <связывается> что тут за рыба. Да. А что по глубине 5,6, да? Да. Ну, сейчас глянем. Все, пробуем кидать. Туда. Да. Налево. Погнали. Так, так, так. Ну что, друзья, погнали. <связывается> так, баканчик. У нас свеженький. Кто дивился прямой эфир, подъехал баканчик видозуры. Азури. Чикс. Саванам. Давно хотел. Короче, что у нас тут сегодня? Так, тряпочка. Будем сейчас что-то пробовать. Короче, нашли точечку. Ну, сейчас что-то посмыкаем. Тут у нас все барахлишка. Так, а нам надо? Что нам надо? Не знаю, рукавицы пока одевать не будем. Не холодно и не жарко. Пока нормально, если что есть. Я тут, конечно, понабирав всего трешки. Сейчас что-то будем. Так, это у нас мандулы. Не знаю, дойдем чи не. І свіженько вона що у нас? блесна, Друзі. блесна бльосна. Відозорий, свіжачок. Покидаємо. Може щуку найдемо. Попробуємо може, на мілячку поганяти. Ну глянемо, коротше. Це що є у нас на це діло. Такі тут у мене 14 грам і по-моєму 16 грам. 14, а ось сюди, 16. Те, що там? Фортранс у нас. Да, и эти фрайзер. Ну короче, будем пробовать. Но пока думаю начнем с силикона. Так, а по силикону у нас другая сука. Сейчас тут вот с грузами. Розберемось. Сики сайт будем по грузам Антон? Грам... Сколько тут. Сколько грам сока тут. Сока грамм 12 здесь чи 15. Що скажешь? Я сейчас пробую. Там сука глубина. А, 6. 6. 5, 5, 6. Ну, сыки, грамм 20, наверное, попробуем. Пробуем. Короче. <laughs> Будем пробовать. Что ты за кошек? Еще себе. Сколько грамм у тебя? Че ты не знаешь? 25. 25. 25? Ладно. Значит, что по комплекту, друзья? Что я взял? Софиночку. Ну, цена до 21 грамма наша любимая. Софина идет у нас и дозуры. Зрозуміло, дело, но обновочка теж є кинетик азуровський. Це у нас буде по-моєму 40 грамм. Якраз для таких глубин те, що треба. От якраз ми затестуємо. А то він мені пришел був літом, так ми його на нього не дубасили. Така палочка, я вам скажу, коротше. Дуже звонка. зараз що по тесту. А ось все. 10, 10, 24 лб, 10, 42 грамма. Ну, короче, он еще солнце выходит. Так, и катушечку сейчас туда вольнем. У нас тут Азура, Савада, 4000. Чикс. То есть вот такие будет комплектик. А, -а, -а. Та так краса, и солнце здесь вышло. Хорошо, зимний костюмный одев. То было бы Жарковато. Я знаю, что я сейчас поставлю. Так, это его сумка. Это подготовиться, друзья. Бачите, не просто так. О, поставим кракозябрика, Только надо... 17 нормально? Только в размере 75, по-моему. Нет, его большой, великий. А есть у меня 75-ка. 88. Ты поставил. 62, наверное, маловат будет. Блин, надеюсь у меня 75-ка была вроде. Ладно. Тут, по-моему, заряжен есть. Еще пока на дело. А что-то есть. О, в лохи поставим вот такого. Здоровый. Ну ладно. Так, 17, кажется, нормально, да, будет? Хоп. Хоп. Так, ну что, погнали. Что там? Показывай рыбу. Вот туда. Туда? Хорошо. Ну что, друзья. Обревим палочку. о пришло як. Ё-моё. Давно. Злодки, конечно, красота. Днепро. Рыба вся там, да? Да, да, да. Как там называется? Таргет. Актив таргет. Ну, Короче, что-нибудь я пока популяем сюда. Так, ну что, Антон с первого заброса не поймал, значит будет дело. Сейчас главное, чтобы мы не поймали, Уже трудный тон с первого заброса ловить. Ой, я уже разучился, вот 17 грамм нормально вообще. Надо. Блин, палочка, конечно, просто экскрепка. <свят> <свят> О, тут, кстати, пошел свальчик. Я кому зимним зимнем ты шо? Там Да? Надо его облавливать. Мы их с бугра сюда стягиваем, да? Не. Там просто такой. О. Техника. Все. Будет дело. С первого я напимал. Кракозябрик. Можешь. Да? Хорошая штука. Ты хорошая, вообще, глянь, там. Он. Видно, что не еще. Да, ну, вроде я... видно. Что вам скажу, потому палочка приемного. Ну, это обычно там было 21, 42, конечно. Их как раз для Днепра что надо. Так. Ушел. Фазура нормально. <свят> шо вот уж. Ну что, погнала теперь. Короче, пока шукаем. он ну, а чайку жахнуть, это же святое дело. Микрорыба? Ну, это же хорошо. Но она не стайная, красивая, но... Ну, это нам не интересно, я тебе скажу. Это нам не интересно. Так, а что у нас сегодня, друзья? Повыботы. быть. Короче, решили мы трешки поснидать. Все у нас тут заготовлено. Ну что. Чтобы ловить нормальную рыбу, надо же нормально поесть. А поесть это святое. Ну короче, снизить. Как всегда. Так. Что тут у нас? <плес> Есть. Ну видишь, рыбы богато. Но блин, не, не нашей, так сказать, размера. Не формат, и размера, и вообще. Ты <плес> шо? Так, салфеточки, помидорчики. Холодильник заполненный. Короче, есть что Так, а то у нас сладкий стил будет. Да? Ну, давай потом попьем чайку. Я уже, я уже разлил. Давай, за рыбалку. Твоя та, моя та. Ё-моё, это та что там так круто? С вашими технологиями Туда-сюда. Вот давай, давай чайку. Твоя та, моя била. Давай, за рыбалку. Ну а что давай. Давай. Пока э, за рыбалку <laughs> поклевки <laughs> не махну. ну а что? Уже да. Уже хорошо. Короче, так. у нас тут все есть. Кровеночка, яйца, да. Колбаса, язычок. Ну, короче, друзья, все как всегда. Так что вдруг кто есть, им смачно. Мы решили поснидать трички. Ну то ладно, за это будем тебя брать на рыбалку. Да. Ну, значит, не не останется рыбалка. На лодке с <режит> <режит> Короче, у нас прикус. Будем шугать. Ну что, вот такая рыбалка. самое главное. Люди, депо, просторы. М -м? Больше время тратить на, на поиски, чем на рыбалку. Ну так оно же есть, надо. Найти так не получается. Ты же на корпус что закинул Есть. Есть. Не знаю, что, но что есть. Да подожди, подсаку не надо. Ё-моё. Судака, блин, за это. А ты, сам факт. За сраку, да, ё-моё, ну, шо Первый есть, Перши, <боже. Завевать> сюда, ну так шо, блин ё-моё, друзья, за сраку, ну да, блин, поставил мандулку и есть, офигеть. Ну конечно позорный, никому не кожить. но сам факт. Антон, ура! А? Это заликовый или нет? нет это это нет. я шучу, да. Блин, туда на пол пив нема. Ну, может есть. Ты же хотел... Да. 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 Ёб... Блин. Ну, короче. Сезон открыт. Первая рыба полетела. Ну, позорный, блин. Никому не кажите. Ну, ничем. Короче. Еще и забагрили. На мандулу. Тут это же такое дело. Ну, короче. Працюем. Вон то она тоже на мандулету. Да? О, О! Это тот же. Да, ну только по-честному. Опа, придавил. Не, ну тут честно. Такая так а что Вот тоже. А ну, помочь там чине? Ну, покажи их один пошла жара ну так а шо ж вот такие огонь непруная крача речка а я сили кошек поставил про думаю попробую ну, наверное на мандулы ставить да ну я вот такой вот поставил попробую сейчас Короче, друзья... Ой, блин, А тут ты? Вот эту хеньку нашу. Позорни, но сам факт клюют же. Ну как ключ. Пока только два штуки. жены ноль. Да. Положите. Больше мандолы. Ну, Наш цвет подобран. Размер конечно не очень. Ну блин, третий уже, есть, как есть. Да, малька ловим. Офигеть. Ну... А? Тихо. Тихо, тихо. Водин, в один. Блин, значит надо ставить. Не. А я пока тут камеру включил, а то он тяну. Вот, в подлодочке. Блин, ну ничего. Водим, сейчас может я оставить. А я силикон поставил. Почему? конкурирующая фирма подъехала там тоже. Что испробовать А что а поклевка? глюко, была? была? Прижал. Принасиликом... То есть тяжковато. Глянь, какую я маленькую. Короче, поставил арбузика. Попробую на... Не, я сейчас на силикон вольную щуку. На десятку. Ну, может, да. Да. Ну, еще ж не вечер. Глянем. Жил нормально тяны. Чуть, Можно так и до дома доехать. О, краса. Друзья, ну что, не с пустыми руками, я вам скажу, что такой нелегкий труд обошлать на спиннинге дубасы, на злотке шукать рыбу, ну ничего, с пиннинга Це що что у нас получается, там сколько у тебя? Два, а у меня один, ну короче, два. Ну, да. три таких позорных никому не скажите, <laughs> ну как есть, но зато природка, погодка. дніпро в топе, Оля, опять наверное лобати скидываются, что-то скидывается, короче. Будем тарахтить до дома, уже там и солнце село. Так что, друзья, под нами два лопата. Есть. Гуляю там. А, да, да. Пошла рыбка. Ну. О, а то А, вот, а вон еще рыбка. И он. Угу. А вон еще внизу. Нет, конечно, тема классная, но сегодня так, как есть. Короче, мы до дома. Сезон відкрили, подивимось, може щось ще поїдемо, подубасимо. Не забувайте, друзі, до речі, за полезні силочки, які я всі давний в описі під відео, так що залітайте, дивіться. Коротше, ми зараз щось покрутимося та будемо торохтіти додому. Так що, як є, ну коротше, що розказувати. Відпочили. Ух, По моторам? Mm -hmm. Не рибу буде, але вже такі луна. Короче, едем до дома. Так что, друзья, спасибо за перегляд. Мы погнали. Всем пока.